Компания Grand Камин предоставляет обзор на очаг 3D Navara 26 от Real Flame. Компания Real Flame — это российская компания, российский бренд-производитель очагов. Данный очаг является 3D очагом. Само название говорит за себя — 3D. То есть, что здесь 3D? Здесь 3D симуляция пламени, то есть огня. Здесь есть верхняя панель управления, здесь можно настраивать регулировку подачи пара, регулировку парогенерации, регулировку температурного режима. Можно включать, выключать, можно включать звук потрескивания дров. Также можно его выключить. И все остальные функции, которые присутствуют на пульте управления дистанционном, все они здесь есть, то есть на верхней панели. Она так лаконично очень открывается, закрывается. Данный очаг Navara 26, он является самым крепким, самым лучшим очагом по прочности. То есть он никогда не ломается, по нему не было ни разу практически сервисных обращений в 2019 году. То есть и все детали здесь заменяемы. Здесь есть плата управления, есть парогенератор, есть бачок с водой и, соответственно, лампочки. То есть здесь все детали, каждая деталь заменяема. Далее, что еще? Покупая у компании Grand Камин, вы покупаете 100% оригинальную продукцию, 100% вы получаете гарантию год на сервисное обслуживание. То есть в течение года, если у вас что-нибудь сломается, то мы вам это все бесплатно и в кратчайшие сроки поменяем. Вот. Имитация дров выполнена, ручная работа, то есть вот покраска дров — это все ручная работа. Как бы вот сам процесс парогенерации, там стоят галогеновые лампы, стоит парогенератор, который расщепляет воду, не нагревает, не умертвляя ее, а расщепляет на мельчайшие частицы, то есть является гипоаллергенным, то есть гипоаллергенное свойство также еще выполняет увлажнение воздуха. Вот. Есть обогрев 2 киловатта, то есть это 20 квадратных метров. И, соответственно, дизайн выполнен очень красиво и лаконично. Кирпичная кладка выполнена очень натурально. Покупайте у компании Grand Камин. Если вам недостаточно информации, можете зайти на наш сайт, позвонить нашим менеджерам или же написать нам в чат.